заехал, тут что-то свист появился, потом какой-то непонятный звук. И я вот так и думал, но купил сразу ремни и ролик натяжения. Вот так все выглядит. Немножечко. Я чувствую, горелым немного пахнет, бывает иногда. Чуть-чуть, вот оно. Чуть-чуть вот тут, да, Вот чуть. оно, чуть-чуть. Чуть-чуть тут горелым пахнет, чуть-чуть. Чуть-чуть износился ремень. Еще Сейчас будем походит. менять. Ну не, походил бы в принципе, но. Я думаю, что до Байкала и обратно бы хватило. Ну да.